взять у нас правильно заполненные нас документы. Человека, да, да, кому можно сдать? Потому что очередь такая большая, наверное, стоит не из-за того, что принимают, а из-за того, что, наверное, какие-то проблемы есть. Кому можно сдать правильно заполненные. Причем тут сервис сдачи заявлений. Есть журнал, входящей корреспонденции должны принять заявление, а вы тормозите процесс. Что вы записываете? Регистрируйте компьютер, вносите его хоть всю ночь. Вот и вносите негайно. Да? Мы, должны сдать. Мы должны сдать. Наше обязательство – это просто сдать заявление. Есть какое-то должностное лицо, которое примет у нас заявление или нет. И поставит входящий номер, дату подпись. И э, должность человека, кто принимает. <связывается> а к вам, есть молодой, какой? вам обращается гражданин Украины, который пришел к вам на рабочее место. Я так понимаю, вам платят зарплату, а вы отворачиваетесь и уходите. Вот зарплату нет, чекайте, и куда выйдете? Между прочим, вид, отказа. Дайте будь ласка. А чего а вы копаете за?